Поэт в России больше, чем поэт. В ней суждено поэтами рождаться лишь тем, в ком бродит гордый дух гражданства, кому уюта нет, покоя нет. Поэт в ней – образ века своего и будущего призрачный прообраз. Поэт подводит, не впадая в робость, итог всему, что было до него. Подводит, не впадая в робость, итог всему, что было до него. Гаснут звуки, но смольный пламенем одет. Оттуда в мир скорбей и скуки шарахнет пушкою декрет. А в небе над толпой военной с высокой крыши в дождь и мрак простой
густой и необыкновенный, летит и вьется красный флаг. Красные кони несутся, летят, пенные гривы, как пламя, багровы искры роняя, подковы горят, блеск и огонь рассыпают подковы. Красные кони полнеба зажгли, красное зарево шире и шире, мчатся, как вихрь, не касаясь земли, сея восторг и волнение в мире. Искры взметаются из-под копыт, будущий день пробивая. На вылет рушится заданий надежный гранит, благо огонь, если тьму он осилит. Кони несутся, не зная преград, пенные гривы играют с ветрами, огненным блеском следы их горят, красные кони, пыланье и пламя. Какое счастье быть поэтом и сердцем чуять солнцевсход, и слышать, как цветет расцветом освобожденный наш народ. Какое счастье быть поэтом и гражданином в эти дни, когда на улицах приветом горят рубинами огни. Живи, народ, и песни пой, и грудь открой заставой, краснознаменную судьбу покрой на счастье славой. Легкая ночь, прощальная ночь. Месяц висит клыкастый. Высокое окно, окно черно. Дома, фонари, плакаты. Красен плакат, красный солдат пальцем и зрачками колется. Пора наступать, пора. Да, товарищи, вчера записался и я добровольцем. Разворачивайтесь в марше, словесной не место кляузе. Тише, ораторы, ваше слово, товарищ Маузер. Довольно жить законом, данным Адамом и Евой. Клячу историю загоним, левой, левой, левой. Клячу историю загоним, левой, левой, левой. Там, за горами горя, солнечный край непочатый, за голод, за мором море, шаг миллионный печатый. Пусть бандой окружат нанятой, стальной изливаются левой. России не быть под антантой, левой, левой, левой. Левой, левой,
Милая мама, горячее дело, чувствую, застукают меня на этот раз. Рухну я порубан, вытяну тело, выкачу тяжелый полированный глаз. И темнеет сразу, только их и видели в темноте кудрявые, чахнут ковыли, щелкают кузнечки, где-то победители, как подругу под руку песню вели. Засыхает песня, кровоточит рана, червячки слюнявые в провале синих щек. Что ни говорите, умираю рано, жить бы, еще бы, еще. Жить бы, еще бы, еще. И темнеет сразу, только их и видели в темноте кудрявые, чахнут ковыли, щелкают кузнечики, где-то победители, как подругу под руку песню повели. Слава тебе, краснозвездный герой, землю кровью вымыв, во славу коммуны в горе за горой, шедший твердынями Крыма. Они проползали танками рвы, выпитив пушек шеи, телами вы заполняли рвы, по трупам перейдя перешеек. Они за окопами взрыли окоп, хлестали свинцовой рекою, а вы отобрали у них перекоп чуть не голой рукою. Не только тобой завоеван Крым, и белых разбита Арава, удар твой двойной завоевано им. Трудиться великое право. Я требую больше веры. Огонь пожирает дрова, вода раздвигает льды, ветер режет пургой, время ведет молодых. Время идет с нами в строю, потому что страна молода. Приходят на землю старую будущие города. Я требую больше веры. Хлеб кладут на весы, милостыню просит старик, стынет на барахле детский стеклянный крик. Но до копейки себя сберегая, утомленная до черна, сердцем ударных бригад пульсирует страна. Я требую больше мужества. Ссор сметают метлой, уют швыряют в мартеновский цех. Катится колесо, высчитана цель. Я требую больше мужества. Труд сработал поверхность планеты, песня ему помогла. Стой на горячем ветру ребенком интернационала, тогда и твоя голова тяжелое солнце подымет. Помни, огонь пожирает дрова.
а время идет с молодыми. По черным лесам, по огромным равнинам, во всех концах необъятной карты гудят призывы. Кадры нужны нам, кадры давайте, давайте кадры. Нужны инженеры, врачи, агрономы, нужны зоотехники, директора. Мы землю заставим глядеть по-иному. Проходят комбайны, гудят трактора, заводы грохочут в отблесках сизых, нервы натянуты, как струна. Товарищ студент, принимай же вызов, тебя с нетерпением ждет страна. Роковые, роковые, военные и фронтовые, где извещения похоронные и перестуки эшелонные. Гудят накатанные рельсы, просторно, холодно, высоко, и погорельцы кочуют с запада к востоку. А это я на полустанке, в своей замурзанной ушанке, где звездочка не уставная, а вырезанная из банки. Да, это я на белом свете, худой, веселый и задорный, и у меня табак в кисете, и у меня мундштук наборный, и я с девчонкой балагурю, и больше нужного хромаю, и пайку надвое ломаю, и все на свете понимаю, как это было, как совпала война, беда, мечта и юность, и это все в меня запало, и лишь потом во мне очнулась. Сороковые, роковые, свинцовые, пороховые, война гуляет по России, а мы такие
молодые. Когда на смерть идут, поют, а перед этим можно плакать. Ведь самый страшный час в бою, час ожидания атаки, снег минами изрыт вокруг и почернел от пыли минной разрыв. И умирает друг, и значит смерть проходит мимо. Сейчас настанет мой черед, за мной одним идет охота. Будь проклят 41-й год и вмерзшая снега пехота. Мне кажется, что я магнит, что я притягиваю мины. Разрыв! И лейтенант хрипит, и смерть опять проходит мимо. Я видел сам, но нет, не верю, не верю собственным глазам, чтоб то, что я увидел сам, свершили люди, а не звери. Не верю, нет, но тише, тише, я видел сам, я видел их, невинных, мертвых и нагих, штыками проткнутых детишек, и как слепой руками шаря, не веря собственным глазам, их матерей в костре пожара, товарищи, я видел сам. Тяжелый сон, но нет, едва ли приснятся нам такие сны. Пилотки сняв, потрясены, безмолвно мы вокруг стояли. Стояли мы, застыв на месте, и как взлетали к небесам слова о беспощадной мести. Товарищи, я слышал сам. Мой сын погиб. Он был хорошим сыном, красивым, добрым, умным, смельчаком. Сейчас метель гуляет по лощинам вдоль выбоин, где он упал ничком. Он вышел из окопа, запах поля, вдохнул в лицо предвестием доброты. В то же мгновение разрывная пуля, пробив губу, разорвалась во рту. И вспомнил все, что забыл сначала до конца. И понял он, как будет нелегко мне, и пожалел, и позабыл отца. И он прильнул к земле усталым телом и, жадно разучаясь понимать, шепнул земле, но не губами, целым существованием
кончившимся. Мать, так значит, мщение, мщение. Так и надо, чтоб сердце сына смерть переросло. Пускай оно ворвется в канонаду. Есть у сердец такое ремесло. Нас не нужно жалеть, ведь и мы бы никого не жалели. Мы пред нашим комбатом, как пред Господом Богом, чисты. На живых порыжели от крови и глины шинели. На могилах у мертвых расцвели голубые цветы. Расцвели и опали. Проходит четвертая осень. Наши матери плачут, и ровесницы молча грустят. Мы не знали любви, не зведали счастья ремесел. Нам досталась на долю нелегкая участь солдат. Это наша судьба, это с ней мы ругались и пели. Подымались в атаку и рвали над пугом мосты. Нас не нужно жалеть, ведь и мы бы никого не жалели. Мы пред нашей Россией и в трудное время. Перебирая наши даты, я обращаюсь к тем ребятам, что в 41-м шли в солдаты и в гуманисты в 45-м. Я вспоминаю Павла, Мишу, Илью, Бориса, Николая. Я сам теперь от них завишу, того порою не желая. Они шумели буйным лесом, в них были вера и доверие, а их повыбило железом, и леса нет. Одни деревья. А я все слышу, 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 их голоса припоминая. Я говорю про Павла, Мишу, Илью, Бориса, Николая. Давайте после драки помашем кулаками. Не только пиво раки мы ели и лакали. Нет, назначались сроки, готовились бои, готовились в пророки, товарищи мои. Сейчас все это странно, звучит все это глупо. В 5 соседних странах зарыты наши трупы, и мрамор лейтенантов, фанерный монумент, венчанье тех талантов, развязка тех легенд. За наши судьбы личные, за нашу славу общую, за ту строку отличную, что мы искали ощупью, за то, что не испортили ни песню мы, ни стих, давайте выпьем, мертвые, во здравие живых. Давайте выпьем, мертвые, во здравие
что-то новое в мире. Человечеству хочется песен. Люди мыслят о лютне, о лире. Мир без песен неинтересен. На деревьях рождаются листья, из щетины рождаются кисти, куст растрескивается с хрустом и смывается всякая плесень. Дело пахнет искусством, человечеству хочется песен. Хочется мирного мира и счастливого счастья, чтобы ничто не томило, чтобы грустилось нечасто. Хочется синего неба и зеленого леса, хочется белого снега, яркого желтого лета. Хочется, чтоб отвечало все своему назначению, чтоб начиналось сначала, вовремя шло к завершению. Хочется шуток и смеха где-нибудь в шумном скопище. Хочется и успеха, но на хорошем поприще. Колокола, о, эти медные колокола, колотят и клокочут и поют, и словно птицы крылья простирают, бубнят свое и снова повторяют, и по ночам заснуть нам не дают. То рушатся на нас, словно хребты, то сердце нам когтят, словно орлы. О, крылья медные, как тяжелы удары ваши с высоты. Опять тяжелый взмах крыла,
и мертвецы восстали из гробов, и пепел крематория взлетел, чтоб превратиться в жалость, страх, любовь и дрожь еще недоубитых тел. О, жалоба несчастных, прозвучи еще, о, повторись, мольба, но снова сапогами палачи затаптывают мертвецов в гроба колокола. О, эти медные колокола, что распростерли черные крыла, как страшно слышать горький и глубинный крик девушки, что умерла, еще не любящей и нелюбимой, вопль матери над трупами детей, стон пахаря, убитого над пашней, когтят мне душу всех когтей лютей, как страшно, как страшно, как страшно, как страшно, ведь еще не зажила та рана у земли, еще тепла всех крематориев зола, а над развалинами тех печей взлетает угрожающая ракета. О, люди, заступитесь за планету. О, человек, вставай на палачей. Я уяснил, что значит быть свободным. Я разобрался в этом чувстве трудном, одном из самых личных чувств на свете. И знаете, что значит быть свободным? Ведь это значит быть за все в ответе. За все я отвечаю в этом мире. За вздохи, слезы, горе и потери, за веру в суеверия и безверие. Я должен делать так, по крайней мере, поскольку сам уже ничем не связан и стал, как говорится, вольной птицей. Всему и всем я помогать обязан. Освободиться. Освободиться. Разве это просто? Не говоря уже о человеке, который ищет помощи, опоры, чтобы сдвинуть с места всяческие горы и обуздать бушующие реки, не говоря уже о человеке. Я вижу пепел, чую дым и копоть, и пот, и кровь на истомленном теле, и я употреблю свою свободу, чтоб острова на воздух не взлетели, материки не провалились в воду и целые миры не опустели. Бороться буду я за все живое, и должен я со всеми столковаться. И каждому хочу лишь одного я – действительно свободы добиваться. Thank you.